Северный ветер тихо ветви колышет, маленький домик стоит у реки. Там маленький мальчик тянет к маме ладони, маму зовет, ну а мама все спит. Мама, ты спишь, от тебя одевают в белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые ярко горят. Всех приветствую, вы на канале Сандро, и сегодня мы с вами будем разучать песню «Северный ветер». Песня очень красивая, грустная, ну, зато красивая. Итак, начнем наш разбор. Песня играется на 4 струнах: ми, си, соль, ре. Играется одна строчка на одну строчку. Играется по строчкам. Первая строчка звучит вот так. Зажимается у нас третья и вторая струна. Третья струна на седьмом ладу, вторая на шестом ладу. Играется в какой порядок, последовательности. Четвертая, третья, я буду говорить по цифрам. 4, 3, 2, 3, 1. Или играется 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. То есть зажимаем седьмой лад, третья струна, шестой лад, вторая струна. Вторая строчка добавляем восьмой лад на четвертой струне. Четвертая, вторая строчка играется так: восьмой лад, четвертая струна, седьмой лад, третья струна, второй лад, вторая струна и первая открытая. Третья строчка играется восьмой лад зажимается на четвертой и второй струне. А седьмой лад зажимается на третьей струне. А четвертая строчка играется четвертая струна седьмой лад, третья струна шестой лад и вторая струна пятый лад. Вы поняли? Первая строчка зажимается на третьей струне седьмой лад, на второй шестой лад.
Вторая строчка добавляется 8-й лад на 4-й струне. Третья строчка на 2-й струне зажимаем 8-й лад. Просто на третьей строчке добавляем 8-й лад на 2-й струне, и все. И 4-я строчка. Играем 2-ю строчку просто на тон ниже. Перебор у нас всегда такой: 4, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. А поем мы каждую строчку аккордов на одну строчку песни. Северный ветер тихо ветви колышет, маленький домик стоит у реки, там маленький мальчик тянет к маме ладони, маму зовет, ну а мама все спит. Мама, ты спишь, а тебя одевают в белый совсем незнакомый наряд. Там люди чужие молитвы читают, свечи восковые ярко горят. И также играем припев. Вот и вся песня. Так играются остальные куплеты. На этих 4 строчках играется вся песня. Я оставлю в описании файлы с аккордами и с текстом. Точнее, короче, в описании все увидите. Спасибо, что вы со мной. И хорошего вам дня. До свидания.